В переводе означает глиняно-свистковая флейта. Такие окарины в старину делались именно вот такие абстрактные формы, неправильные. Это уже потом люди стали характерны такие привносить особенности, именно архаические символы птичек, лошадок, зверей разных, там оленей. А изначально они были абстрактные вот такие. И, видимо, брался этот образ из самой природы. Вот, например, морские раковины, они же тоже звоном обладают. Вот. И задается вопрос, для чего использовались эти древние окарины. Потому что древние окарины были найдены, можете себе представить, 3500 лет до нашей эры на территории доколумбовой Америки. Вот, на территории древнего Китая, ну, других народов тоже. Это действительно музыкальный инструмент, он своеобразно звучит. Вот послушайте, например, как звучит вот такая окарина. Вот это так вот звучит. Покажу еще. Спасибо. Все звучат по-разному.